Военная приемка программы о самом современном российском оружии. И тема этого выпуска – знаменитая звериная дивизия Северного флота. Вот они, два корабля-красавцы – «Пантера» и «Тигр». А еще есть «Гепард», «Вепрь» – это как раз те самые российские атомные подводные лодки, которые могут появиться в любой точке мира. Они могут всплыть хоть у берегов Африки, Америки, хоть подо льдами Северного Ледовитого океана. И вот о них сегодня расскажет военная приемка. The Beast of the Northern Fleet, Part 1. In order to understand what kind of people these soldiers are, you just need to look at these uniform patches. At some point in the past, they were a part of their official uniform. A submarine broken into perfectly conveys the nature of their job. Silent, but also daring, that is how tigers, cheetahs, and panthers hunt out in the wild. Our heroes are natural-born hunters, too. And they don't even try to hide it. Когда вашу дивизию мы называем звериной, вот это как-то откладывает отпечаток на характер тех людей, которые несут службу на этих подводных лодках? Безусловно, безусловно. Потому что звериная дивизия, она подразумевает под собой прежде всего охотников. Те, кто служит на этих подводных лодках, это охотники по жизни и по службе. And their ships are a perfect fit for the hunters. Each nuclear-powered boat in the Beast Division are Malahit Bureau 971 Project Series, also known as Shuka B, also known as the Akula class, under NATO classification. So these submarines have double the hunt in them. And like any other wild animal, all these cheetahs, tigers, and panthers never let strangers near them. We, however, got an exclusive chance to visit several of these feline ships, a place where no journalist has gone before. That is why the episode you're watching now is a true exclusive from Combat Approved. Combat Approved. Мурманск region, Гаджиева. One of the closed towns where submariners live and serve. And that's where the Beast Division is currently based. We'll soon be going aboard the first ship on our list, a beauty called the Panther. The first thing that catches your eye inside the wardrobe is the wild cat baring its teeth. In the halls you see posters reminiscent of Soviet leaflets. Listen to this. Post a selfie on the net. Capture by the enemy is set. Ну вот еще пару интересных плакатов. Напоминаем, мы находимся на борту подводной лодки, а здесь тактико-технические характеристики натовских самолетов. Зачем это вам? Каждый подводник должен знать своего врага в лицо. Особенно самых опасных. Это самолеты базовой патрульной авиации. Те, которые за вами охотятся. Да, которые непосредственно ведут поиск наших подводных лодок. И вот тут надо показать еще один плакат. Это тут тоже ребята, которые охотятся за нашей «Пантерой». Это атомная подводная лодка. Типа «Вирджиния». Подводная лодка ВМС США типа «Вирджиния». Говорят, что вы уже эту лодку знаете там чуть ли не по запаху. Ну, мы, естественно, знаем о этом типе подводных лодок, ее акустический портрет. Virginia is one of the American projects that exists to guard American ships with American nuclear weapons on board. These are the Ohio-class submarines that John Hyten mentioned in his speech in the March of 2018, saying they don't know where our submarines are, but these ships can destroy their entire country. It goes without saying that the country he meant here, the one they could destroy, was Russia. So the Panther was created for the same purpose as any Project 971 Russian submarine, to trace each and every step of these Ohio submarines. And not just them, but any other potentially dangerous ships, no matter who they hold allegiance to. At the same time, the Panther must stay out of sight. The Beast Division submarines have actually built a cult around stealth ops. That's understandable after all, as they have submarines, ships, and airplanes on their tail. It's an endless game of cat and mouse. We, however, know who the winner is. The Panther is a true cat, after all.
вот теперь мы попадаем в святая святых, на главный командный пункт. И здесь, на ГКП, сейчас специально для нас будет разыгран тот самый очень интересный сценарий уклонения атомной подводной лодки от самолетов базовой патрульной авиации. Проще говоря, от самолетов НАТО. Итак, все внимание на командира. Начало тренировки, секундомеры, ТОСЬ, ноль! Центральный витрин, мобильный 75, обнаружена работа самолета РЛС. Сила сигнала средняя, увеличивается, расчет на дистанции 7 километров. Есть витрин! Товарищ командир, подлетное время 7 минут. Предполагаю постановку кольцевого барьера из 4 боев. Радиус барьера 80 кабельтовых. Курс уклонения 235 градусов БИК. Есть БИП! Срочное погружение! Боссман, погружаться на глубину полсотни метров с дифферентом 5 градусов на нос. Курс уклонения 235. A 5-degree trimmed down angle may not seem like much from the outside, but believe me, the ship was rapidly descending. That's what it looks like from the side. Глубина 11 метров, нос не погружается. Глубина 12 метров. 300, готовь, ноль. At this moment, the crew takes their positions at the command posts. And look at their speed. Not even Olympic runners can move like that. 15 метров, дифферент 3 градуса на нос. Believe me, running down these low and narrow halls 20 метров, дифферент 5 градусов. Requires nothing short of a cat's grace. Глубина 30 метров, дифферент 5 градусов, вот погружает. Typically, airborne radars are unable to pick up a submarine signal below 50 meters or 160 feet. But some Western surveillance aircraft carry beacons that they can drop to scout the area if they suspect anything. And should that happen, our cat has to evade them too. Товарищ, глубина полсотни метров, лодка, держи глубину. Курс 235. Есть, боссман, держать глубину полсотни метров. Есть, держать. Утверждаю, курс уклонения 235 градусов. This training session accounts for every split second. By the way, it was the Panther that once got the best anti-submarine preparation award issued by the commander of the Russian Navy. Для многих это станет открытием, но вы тоже подводник. И вы были командиром этой дивизии, которую называют «звериной». Как вы относитесь к этой формулировке? Вы знаете, я думаю, что она где-то оправдывает себя, потому что у этой дивизии свой характер. Характер у дивизии? Конечно. Характер победителей, характер того, что они лучшие. Это на самом деле для подводника очень важно. Это хорошая боевая традиция. Не было неуспешных, неудачных походов. And all these fruitful and successful operations earned the Gold Star Order for three officers from the Beast Division. They're now heroes of Russia. This is an absolute record in the Navy in peacetime. Мне еще там, в Гаджиево, сказали, что вам никогда не скажут, за что эти люди получили звезды героев. Ну, не пришло время. И все-таки, намекните, это разные походы, или они все вместе сделали что-то одно большое? За что подводнику дают звезду героя в наше время? Ну, знаете, конечно же, это разные походы. Вот. Ну, а я скажу, наверное, от обратного. И в наше время, и в советское время героев просто так никому не давали. The Commander-in-Chief says that it will take several decades before we learn of the achievements of these heroic submariners. And that is how it always has been. Remember, the beast ships of the Russian Empire, the Bars class, the Panther, the Cheetah, the Leopard, the Tiger, the Wolf, and even the Boar. All these proud names are the legacy of the Tsarist times. Было построено 15 подводных лодок типа «Барс», активно принимавших участие в Первой мировой гражданской войне. Значит, уже под флагом рабочей крестьянской Красной армии. Подводная лодка «Пантера», прослужившая дольше всех в строю, более 40 лет. Значит, вот знаменательная, знаменитая ее... Значит, фотография здесь показывает, значит, стоянка ее на пристани в городе Санкт-Петербурге. Участвовала в параде на Неве. И 31 августа 1919 года у острова Сыскар, эта подводная лодка,
совершила искусный маневр, атаковала новейший английский эсминец «Виктория». То есть это была первая победа нашего рабоче-крестьянского Красного флота. И, если смотреть дальше, и царского тоже. То есть это, в принципе, первая победа русского, российского, советского флота, подводного флота. И это было именно на «Пантере». Это было, да, это было совершено «Пантерой». The modern Panther is the oldest operating ship of its class. It was launched in the Soviet times. And that is where it got its feline name. And that's pretty surprising, actually. Back then, ships either went nameless or received names connected with communism and Komsomol. Sometimes, though rarely, they were named after cities. The Beast Division turned out to be the first military unit that got a chance to show its character, and even bare its teeth. Вот эта символика дивизии атомных подводных лодок, где хищник перекусывает, если я не ошибаюсь, натовскую какую-то подводную лодку. Это все-таки официальные шевроны? Вы могли в то время носить их вот у себя? На 15-летие соединения было принято решение, значит, вот была заказана такая вот символика, и подводники некоторый период носили на рукавах эту символику. The submarine that is being bit in half is a Los Angeles-class submarine, a sworn underwater rival of our feline predators. They're always approaching our shores, as we do theirs. Yet we do not see each other. There are no windows on submarines, after all. Ну, наверное, не очень правильно говорить «игра в прятки», но все, тем не менее, это очень похожая ситуация. Все идут с завязанными глазами, идут на слух, понимают, что вот она цель. Это тоже каким-то образом отрабатывается на учении, когда нужно сесть на хвост, незаметно следить. Для этого есть отдельные противолодочные задачи. Целый курс подводная лодка отрабатывает, да, противолодочные задачи по поиску и слежению подводной лодки. Yes, you heard that right. You might have thought that surveillance would be the job of scouts, agents, and private detectives. It turns out, however, that surveillance is a fully official course that is part of submariners' preparation. В определенном районе нарезается определенный участок, в котором две подводные лодки до определенной точки следуют друг за другом, то есть в контролируемых условиях, а дальше условия неконтролируемые, то есть правила игры не оговорены, и одна подводная лодка ищет другую уже, так сказать, вслепую. То есть это как в честном дворовом бою, все, все методы возможны, либо зайти и уничтожить. Да. А когда говорят, что ваша основная задача прикрывать деятельность стратегических подводных лодок? Это один из родов деятельности наших подводных лодок. Один из наиболее важных, но не главный. Но объясните, пожалуйста, вот вы охраняете подводную лодку. Ясно, что к ней так или иначе хотят подойти поближе субмарины. Вот какие у вас есть возможности оттолкнуть их, отпихнуть, чтобы не лезли они под ноги? Ну, при выполнении задач по обеспечению боеустойчивости стратегических подводных лодок, наша задача — сохранить боеустойчивость этих кораблей, а значит, находиться все время между потенциальным противником и нашим кораблем. Staying between potential opponents and the guarded target may sound like an easy task, when in truth it's anything but. It's a great risk, the kind of operation where you must be ready to face danger at all times. If you want to understand what I mean, remember how the Russian military pilots treated our president's plane in Syria. As the aircraft were approaching the landing zone, the accompanying fighters got so close to the presidential plane that it seemed their wings could touch any second. And should they face an enemy attack, it would be the fighters that took the blow to cover the plane of the head of state. Now imagine that you have to do the same thing, but underwater. Basically, you go blind. Nevertheless, guarding strategically important objects is but a small part of the Beast Division's duties. Те, кто служит на этих подводных лодках, это охотники по жизни и по службе. То есть, когда вы говорите по жизни, не только уже как командир дивизии, но и в семье, в хозяйстве, на трассе, ведя машину за рулем, тоже откладывает какой-то отпечаток? Да, безусловно, конечно же. Охотник, он — это состояние души. И ваши лодки, они под водой, в первую очередь, именно охотники? Да, это наша главная функция.
Of course, we can all understand that hunters are often being hunted themselves. On top of that, submarines aren't exactly safe. You already put your life at risk just by being aboard one. That's why all members of the Beast Division, just like any other Russian submariner, regularly go through courses on survival in extreme conditions. Fire, hull breaches, who knows what can happen on a submarine? And that is why you have to be ready for anything. Место, где мы сейчас находимся, это учебно-тренировочный комплекс. Находится он здесь же, в Гаджиево. Это здесь подводники отрабатывают все нештатные ситуации, которые могут случиться на борту атомной подводной лодки. Вот, насколько я понимаю, сейчас уже закончился инструктаж. Инструктаж закончен. Кому не ясен инструктаж? По местам. По плану учения мое место на плоту спасательном надувном. Мы дорабатываем ситуацию, когда лодка потерпела крушение. Начала на поверхность. И вот... Воды хлебанул. Но в целом спасли прекрасно. During this session, the main task of the submariners is to quickly put on survival suits and dive inside the pool. Then immediately get on the raft. It's important to get soldiers to do this on autopilot, so they don't have to think twice, since their muscle memory tells them exactly what to do. That's why these mariners jump into the water again and again. Get on the raft, then jump again, then get on again. They repeat this throughout their entire time in the military, for years, decades even. It doesn't matter if their muscle memory is perfect, they go on and on. And I got an exclusive chance to enjoy this endless training exercise. Получается, у подводника на лодке целый набор костюмов. Да, на подводной лодке у подводников находится на вооружении два костюма. Это гидротермокостюм спасательный, которым вот он, сейчас, который, да, который сейчас на вас одет, предназначен для оставления подводной лодки в надводном положении. Пикидание. Человек прыгает прямо в забортную воду в этом костюме. Может находиться в забортной воде при отрицательной температуре около нуля до нескольких часов. Это и ему не угрожает ни обмерзание, как раз, да, ни проблема, гибель. Которая была с подводной лодкой «Комсомолец», когда люди там... Личный состав получил большую часть обморожения и погиб. Потому что вот не было подобных костюмов. Так точно. Это вот сейчас находятся такие костюмы на вооружении. We don't encourage any problems during the drill in the warm pool of the training base. But the submariners from the «Комсомолец» ended up in the chilly waters of the Norwegian Sea. They say many people fail to put on their emergency life suits due to the lack of time. Now you see why the soldiers work so hard to train their muscle memory. Вот это что у нас такое? Значит, дальше. Это у нас аппарат ИДА-59М, предназначен для выхода подводников из затонувшей подводной лодки. Входит он уже в состав ССП, спасательное снаряжение подводника. И в это же снаряжение входит и сам костюм СГП. То есть с этим мы уходим из затонувшей подводной лодки. Через торпедный отсек. В том числе. I too once got a chance to pass through this torpedo bay. It's a narrow pipe where you literally move forward inch by inch. And you can't see anything at all. Well, all these exits through torpedo bays are typically the last resort. If the submarine crashes and lands at the bottom of the ocean, the submariners will most likely evacuate using special capsules. ВСК, всплывающая спасательная камера. По сути, это подводная лодка внутри подводной лодки. С той лишь разницей, что здесь вообще не двигатель, это поплавок. The footage you're seeing now was made on a Bore-class submarine that carries strategic nuclear missiles on board. Rescue chambers on the Panther are a bit smaller. This video is kind of like a guidebook detailing what to do if you have to leave a nuclear-powered submarine in case of a crash. Back then, the Panther's current commander was just the XO, but the drill remains the same. First, they announce the start of the evacuation. Next, every section prepares for leaving the ship. They turn off all the working systems, unplug all energy sources, shut down nuclear propulsion. Герметизированный аккумулятор на яблок. Остановлена отечественная вентиляция.
Only after that can the submariners go through from section to section, closing partitions behind them to finally reach the rescue chambers. Speaking of how many suits every submariner has, here's another one. A special set of woolen thermal underwear. The submariners wear it when getting inside a safety chamber. When inside, they press closely against each other. This narrow rescue chamber is made to fit the entire crew of the Panther, which is over 70 men. Once the crew is inside, the last submariner to enter the chamber battens down the hatches using a special cable. Look closely, he just doesn't have enough space to do it with his hands. That's what the cable is for. After that, the capsule dispatches itself to reach the surface. Сейчас мы находимся внутри рубки подводной лодки. Это как раз то самое пространство, куда попадает забортная, соленая, морская, океанская вода. Но, судя по тому, что мы видим, что здесь, в этом месте, отсутствует всплывающая спасательная камера, мы находимся, на самом деле, на ремонтном, судоремонтном заводе в городе Нижногорске. Все подводные лодки звериной дивизии проходят через вас сейчас? Нет, часть подводных лодок проходит средний ремонт и модернизацию на головном предприятии, в центре судоремонта «Звездочка» в городе Северодвинске. Мы же выполняем менее объемный ремонт корабля, ремонт по техническому состоянию. There are currently 15 Project 971 class ships in existence. Three of them are currently in operation. Another three were written off. The remaining ships are undergoing retrofits and renovations. You see, all our feline predators are third generation ships. They're 30 years old. And after they are done with the retrofit, they'll become fourth generation ships. However, journalists are not allowed to enter the ships that are undergoing the retrofits. Still, we can show you a ship that is currently going through a scheduled machinery overhaul. This time, it's the Boar. Если переносить на квартиру, что это? Косметический ремонт? Или это замена сантехники, электричества, плитки в ванной? Но это далеко не косметический ремонт, потому что при таком объеме мы выполняем полный доковый ремонт. Ремонт клапанов вентиляции, кинстонов, главного валопровода, грибного винта. Ремонт спецпокрытия резинового, полная окраска корпуса и другие корабельные системы, которые влияют на живучесть корабля, на его погружение и всплытие. Что касается атомной установки? Мы обеспечиваем, выполняем СОП-работы под замену активной зоны ядерного реактора. А металл в каком состоянии? Металл у этого проекта в великолепном состоянии, по крайней мере, у этой лодки. The specialists are leaving the Boar's metallic hide as it is. They'll only replace the part of the special rubber coating that takes on a soundproofing role. Когда наша лодка покрыта специальным звукоизолирующим резиновым покрытием, мы переходим к покраске. Покраске. Окраске корпуса. Сколько слоев краски на подводной лодке? В зависимости от состава. Если мы же красим по резине, своя схема окраски, по стеклопластику совершенно своя, по металлу совершенно другая схема окраски. I feel that I need to explain why we're talking about painting it in the first place. You see, the military paints on submarines are not just for viewing pleasure. The paint helps with fighting corrosion and even becomes an ally in the submarine's holy crusade against the noises. Anyone who's ever gone into sea knows that the bottom of any ship gets covered with marine sediments after a while. These growths have an impact on a ship's sound and speed. That's why there's a special layer of paint meant to specifically combat such outgrowths. Давайте зрителю покажем, что в этом случае у нас резина. Я специально бью молотком для того, чтобы вы увидели, что никакого звука здесь нет. И вот она, покраска. Это у нас уже... Здесь у нас поверхность уже подготовлена, загрунтована. Сейчас мы наносим первый слой эмали.
То есть... Это район ПВЛ, переменной ватерлинии. Этот слой у нас, это грунтовка. Да. Дальше идет эмаль. Слой эмали. The workers apply several layers of paint in some spots, and only one layer in others. And the reason for that is... Это немножко секретная информация, ее как бы не доводят до нас. Но я так понимаю, что защита грунта идет эмалью, а защита эмали уже идет двумя слоями необрастающего покрытия. А, то есть внешнее покрытие – это какая-то защита от рачков, микроорганизмов, планктона. Да. А так как на грунт нельзя накладывать сразу необрастающее покрытие, соответственно, должен быть промежуточный слой эмали или краски. Если завтра война, и вам нужно на скорость покрасить подводную лодку, вот эту махину, сколько дней нужно прокрашивать? Ну, самая большая схема окраски на этом корабле, тут есть 5 слоев, ну, соответственно, 5 суток. За 5 дней? За 5 дней. Ну, соответственно, станут 4-5 аппаратов, круглосуточно, 3 смены, пожалуйста, мы выкрасим корабль. За 5 дней всю сушиту многоэтажную? Всю лодку можно покрасить. I wouldn't take up painting the entire hull, but they allowed me to apply some paint. The experts tell me that the main thing is to avoid paint drips. И еще одна особенность есть у этой технологии. Тут давление настолько мощное, что краска забивается вот в каждую корочку, в каждую неровность. Таким образом образуя плотный, не отваливающийся на скорости под водой слой краски. Правильно я говорю? Да, правильно. Держите. Надеваем. Помогите. Верно. Проверьте, плотно все? Да, нормально. Пробуем. This paint also dries almost instantly, but most importantly, the paint remains elastic at all times. This is really important for submarines. Роль военной приемки на этой лодке все-таки идет ремонт, не строительство. Роль военной приемки в данном случае — контроль за ходом выполнения работ, а также после выполнения работ приемка качества выполненных работ. И эту приемку осуществляет еще и экипаж. Насколько я понимаю, люди до сих пор живут здесь круглосуточно. В соответствии с руководящими документами также осуществляет приемку и экипаж, и ОТК предприятия. Люди здесь, это так называемый личный состав, он живет здесь круглосуточно, посменно. Ну, еще стоит добавить, несмотря на то, что мы находимся сейчас на закрытом предприятии, где у нас проверили документы, осмотрели аппаратуру, тем не менее у входа на заказ, как здесь говорят, постоянно находится вооруженная охрана из состава экипажа. Состава экипажа. Потому что они также еще обеспечивают, помимо физзащиты, обеспечивают еще взрыво-пожаробезопасность корабля. The boar is the only non-predatory animal in the Beast Division. However, it is also the only Russian nuclear-powered submarine that has ever officially visited a NATO port. It happened in the French city of Brest back in 2004. Приходилось работать нашей крейсерской атомной подводной лодке с подводной лодкой, атомной подводной лодкой Франции, с надводными кораблями Франции, что было в диковинку и тогда, и сейчас. It was after joint France-Russia drills that a Russian submarine first entered a NATO port, and Russian Marines were allowed to take a walk around a NATO base. This had never happened before. Естественно, зная специфику нашей специальности, побывать в заграничном порту – это многого стоит. И такое, естественно, не часто бывает. Well, this was all just an official international visit of the Russian Marines. As for the real job, there's a legend of an op back in 2008. The significance of this story lies in the fact that it happened after the trying and hopeless 90s era when the West thought that the Russian submarine fleet was gone for good. They thought the Russians had no gall for something like what they actually did.
And so the Russians turned right at their doors to say hello to their neighbors from across the ocean, metaphorically speaking. We can't go into much detail about what happened during that op. What we can say for sure is that it wasn't the first time. Из числа самых знаменитых это, пожалуй, операция «Атрина», которая была проведена еще в 1987 году. Тогда впервые сразу 5 еще советских подводных лодок абсолютно незаметно добрались до другого конца планеты и выставили группировку из 5 лодок прямо у ворот военно-морской базы НАТО. Главным героем этого похода стали лодки проекта 671 РТМ, спроектированные здесь же, в КБ «Малахит». After listening to me, the head of the Malahit Bureau corrects me a little. They didn't set the ships on front of the very gates, but they were still very close. Мне довелось видеть фотографии, сделанные из перископа этой подводной лодки, где берег наших противников, вот он был на фотографии. Там не было военно-морских баз, это был просто берег. However, 5 enemy submarines at once turning up near the shore were more than enough to lead to a very large-scale search operation. Основная цель этой операции была не установление какого-либо рекорда, а отработка практического опыта разворачивания, скрытного развертывания группировки противолодочных сил в районах Северной Атлантики. Почему? Потому что, насколько я понимаю, до этого каждый выход плюс-минус контролировался ими. Каждый выход, он требовал прохождения кораблей через рубежи противолодочной обороны. И дальше уже много зависело от режимов преодоления этих рубежей, от тактического мастерства подводника, командира корабля. Но, безусловно, вероятность обнаружения велика. We'll talk more about the underwater traps set by NATO in our next episode. For now, I feel I have to stress 2 points. First, the Russian ships remained undetected by the Western forces for over a week. Second, this operation was conducted using second-generation ships that were rather loud. Here they are, the Pikes. A few years later, new and improved third-generation submarines came to replace these old ships that had proven themselves in action time and again. Vladimir Korolev, commander-in-chief of the Russian Navy, was there to see the change in the Beast Division. Когда я перешел со второго поколения на третьем поколении я был и заместитель командиром дивизии, и командиром дивизии в Гаджиево. Конечно, на этом корабле ощущаешь себя хозяином моря, потому что это мощь, это действительно статус, это совершенно другое. As we noted earlier, this new project was called Shuka B, or Pike B. Unlike the previous model, this brand new Pike has a higher speed and maneuverability, while also being able to go much deeper underwater. More importantly, the possible enemy detection range on this ship was 3 times larger than of previous models, while the new ship also made only 1/4 of the noise. All of this made it the perfect ship for playing cat and mouse. This new project was put together in just half a year. This new project was put together in just a year and a half. You see, back then, the Russians were mostly using Project Barracuda ships that were made from titanium. Those were perfect ships all around, but their production cost was very high. Then engineers proposed the following. What if they tried to replace expensive titanium with steel that is much cheaper? Получили задание, оно состояло там примерно из 110 пунктов, и нам около 50 пунктов добавили специальных требований, которые касались именно вот применению современных видов оружия и повышенным требованиям по шумности. And that is how our predators were born. Even back then, people could already see that the Russian third-generation submarines could easily rival American fourth-generation ones. Here's a real story from the Panther's first endurance trip. Первая остановка была замечательна тем, что состоялся первый контакт с иностранной подводной лодкой, который длился несколько дней. И в то время он являлся рекордным военно-морского флота по длительному слежению. Chief Petty Officer Alexander Razgun has been serving on this ship for over 30 years.
He was one of the people who spent a week listening to the underwater noises made by the foreign vessel. Before that time, Marines could not have dreamt of doing something like that. Что касается автономности, сколько времени вы можете находиться под водой? Подводная лодка данного проекта под водой может находиться практически бесконечно. Она ограничена только провизией, загружаемой на борт. Поэтому сказать по времени, месяц, два, три. На год мы загрузили еду. Сможете просидеть? Значит, если еды будет загружено на год, значит, подводная лодка будет год выполнять поставленные задачи без ущерба для себя. We've only touched on a few records set by the amazing ships of the Unique Beast Division. In the next episode, we'll continue talking about Project 971. But this time we'll focus on weaponry. Suffice it to say, you'll see one of the world's most powerful torpedoes in action for the first time ever. The kind of torpedo that can destroy an aircraft carrier in just one hit. On top of that, you'll get a glimpse of a fire on board. Then a flood in the kitchen, quarters, sick bay, and at last but not least, we'll tell you about the work in process on Russian fourth generation submarines that are planned to replace the legendary cats of today. Check out the new episode of Combat Approved next week.